Очень много людей тех же, кто и был изначально здесь. Спасибо, что не забываете традиции. Мы всех очень рады видеть. Леха еще пару слов хочет сказать. А мне вот этот парень очень вот в каске нравится вообще. Замечательная каска. Парень в каске, подними руки, парень. Вот молодцом, и он тебе, ты ему нравишься. Поехали дальше, Диман.